дорогая церковь, меня зовут Костик, Костик зовут меня, вот. Я благодарен Господу за каждую спасенную душу, которая здесь находится, в том числе меня, его, он прославляется через каждого из нас, вот. И хотел сказать о том, что на самом деле Бог, он чудный, он сильный, он любящий, и где я не нахожусь, он везде будет использовать каждого из нас спасенную душу. Я говорю, какой Бог, спрашиваю людей, какой Бог, он любящий Бог. Вот, любящий прежде всего. Люди даже не знают, какой Бог. Любящий Бог. Вот. И хочу сказать, у меня планов вообще не было сегодня приехать. Вот, ну, а у вас под какие планы? Вот я сейчас расскажу вкратце историю, какая произошла у меня сегодня. Этот день сотворил Господь. Я вот домашнюю группу постоянно братьям посылаю. Вот этот мобильный телефон и вот эта стиральная машинка привела меня сегодня. Вот проблема со стиральной машинкой. Брат Александра, как казалось, занимается ремонтами. Я, я купил вчера машинку, а с утра она не работает. Индезит машинка, как и холодильник, думал, приобрету, будет работать. А я же вот гугл, думаю, мастера сегодня с утра, потому что переживаю, с утра машинка не работает. Вот такая интересная. А тут раз, Александр. Я звоню. Такой раз, раз, думал что-то я не помню Две пощечины, думаю, себе дам, что-то. Опа. Все, перезвонил Александру, говорит, приезжай, такой-то адрес, приезжаю я в церкви вот сегодня здесь. Я тоже как бы в Коцюбинском, я когда освободился, тоже меня забрал пастырь Сергей Кушнирук он тоже ездит сейчас в Белую Церковь, там, где я сидел. вот И забрал нас с Андреем Комаровским, которым был старшим братом. Я вместе с ним ходил, вместе Господь провел у нас весь срок, который у меня был 5,2 срока. 3,8 я оставил. Благо, Господь вот, 3,8 я срока. Вместе и в один день мы освободились андрюша и два дня еще попросил остаться в зоне. Вот, и люди, те, которые они ну, без Бога, там в миру, да, живут, которые вот, неверующие люди, они ну, в шоке были. я бы часа не подарил, говорю, здесь находиться, как ты здесь остался. А если ты в свободе, ты в местах решения в свободе, на самом деле. Ты свободен везде. Если да, Господь не... дает эту свободу, ты везде как бы Два дня остался, потому что я знал, что дальше двигаться только буду с Господом. Вот. Слава Иисусу. И то есть его дело, вот он чудный на самом деле. Вот нет конца вот, говорить. Каждый день он где-то проявляется. Вот я понимаю, что это Бог это ободряет, это движет. Это, ну, то есть, я пережил Господа, да, потому что ну, я могу очень говорить. Я реально пережил его. Слава Иисусу. Аллилуйя. Слава Господу. Жив Бог, жив Бог. Пусть я был <дствует> Саша просто <Ray -Denis> приезжал вместе со мной в колонию, вот, и он его запомнил, потому что он yeah, играет в шпионитарии, якобы поет, конечно. Свое свидетельство рассказывал. Да, да. И такое он увидел, что-то, опа, mm -hmm. это ты, говорит, хочешь, чтобы я тебе там подсказал на собрание? Мы тебя рады видеть. Он в Господе. вот. Yeah, так, а это же онлайн, да? Будут смотреть братья, которые меня знают. Да, да. В местах лишения свободы. Вот это же... Да? Привет всем! Вот, всем привет! Передаю, жив господь Виктор Щука. Рядом меня. Его тоже все любят, да. да. Передаю всем привет, кто меня знает. Аминь. А, а, а Присоединяйтесь к нам на адаптацию. Знаю ребят, которые будут ехать, перечислять всех на пальцах и не буду. Но всем привет, братья. Аминь. Аминь. Слава